Почему чайник за $400 заваривает чай хуже, чем чайник за $7? Стартап Teforia придумал умный чайник с подключением к интернету. Стоил он $400. При этом заваривать в нем чай можно было только купленный у Teforia. Этот чай, конечно же, стоил дороже обычного. В какой-то момент журналисты обнаружили, что гаджет Teforia за $400 приготовил чай хуже, чем чайник за $7. А все функции интернета вещей, которые может предложить чайник при подключении к интернету, оказались бесполезными. После привлечения $17 миллионов инвестиций Teforia закрылась.